Но я бы хотел немного сегодня рассказать о Пасхе. О Пасхе. Как вы думаете, кто придумал Пасху? Моисей. Нет? А почему Господь? Сам ничего не придумал. Да, вот. Знатоки сидят. Ну, что ты скажешь? Конечно. Господь придумал Пасху. И первая Пасха, дорогие, первая Пасха, которая вообще была, это, мы знаем, да, приношение жертвенного агнца. Мы слышали все про 10 казней. Помните, Египет, 10 казней. Все, наверное, видели мультфильм «Исход». Ну, по крайней мере, Библию, может быть, не все читали, но вот и мультик «Исход», наверное, видели, как Моисей все эти 10 казней приходил к фараону, упрашивал: отпусти народ. Не отпускал. Отпусти, не отпускал. И вот последняя 10-я казнь. Кто помнит, как она называлась? Как? Младенцев, да, погибли? Погибли младенцы. Как? Первенцы. Первенцев. Ладно, правильно. Первенцы, да. Умершление было первенцев. И вот смотрите, первая Пасха, это было приношение жертвенного агнца. То есть это была возможность от Бога для своего народа избежать этой казни, которая была. 10-я казнь, самая тяжелая, самая страшная, которая коснулась буквально всех. Вот если там, помните, мухи, да, кому-то там без разницы мухи, ну там что, марлечку натянул, дверь прикрыл плотно, мух нет дома, да? Сейчас ленточки продаются на даче, знаете, такие вешают. Мухи все туда летят. Жабы падали. Помните? Ну, тут тоже крыша есть, как бы и нормально, что, жабы там где-то падают, ну падают, да падают. Нил восмердел, помните? Ну, Нил, что там, я вообще, как бы, знаете, так живу, допустим, далеко от Нила. Что мне этот Нил? Вот там кто страдает, живет рядом, вот они, наверное, переживают. Но вот, дорогие первенцы, это везде. И Писание говорит о том, что от скота до человека, то есть все первородное, должно было пострадать. И вот, дорогие, Бог дает возможность для своего народа избежать этой казни, для своего народа. То есть вот этой последней казни, да, того суда, который, то есть, их ожидал, вот весь Египет, это умершление младенцев. И он говорит, что нужно принести жертвенного агнца. И что произошло, да, что требовалось от Израиля самого, то есть от народа Израиля, который жил посреди этих египтян, принести эту жертву. И нужно было, принеся эту жертву, то есть мы помним, да, по Писанию, что в каждом доме должен был заколот был агнец, должен был, да, и семья его должна была съесть, помните? Да, не раздеваясь, то есть в смысле одетые должны быть в поспешестве, да, но в это время, когда они закалывали агнца, они должны были помазать кровью косяки своих домов. Помазать кровью. То есть эта кровь показывала тому ангелу-губителю, который шел по улицам. И знаете, некоторые предания еврейские, они говорят, что губитель не просто летел, знаете, на истребителе, так пролетел Египет. Шел от двора к двору, от дома к дому. Представляете? Шел и, проходя, то есть там, где не было крови, приходил суд. Там, где была кровь, он проходил дальше. То есть, и естественно, то есть вот люди, которые были за косяками, где была помазана кровь, то есть они были под защитой самого Бога и в послушании ожидали вот этого избавления утра. Потому что все, как говорится, да, все однажды становится явным, да, и свет, то есть день, он покажет все, что было. И вот, естественно, до утра дошло дело, и как бы, естественно, все увидели. Но я хочу обратить вас на два момента в Пасхе, которую мы знаем, то есть, которая вот с того момента началась, и которую, как мы знаем, сегодня. Через, так скажем, Ветхий Завет пройдем и через Новый Завет. Так вот, дорогие, два урока такие есть, которые я бы хотел сегодня сконцентрироваться, и я постараюсь сильно не увлекаться. Первая Пасха, дорогие, первая Пасха, она совершилась до 10-й казни. Не после, а до.
Правильно? Вот, то есть они начали ее совершать так, как сказал им Моисей, и еще до своего выхода из самого Египта. По сути, они оставались в рабстве, и по сути, они еще не знали, кто у кого погибнет. И вообще, сработает ли эта схема Моисея с этой кровью на косяках двери? Они же просто послушали Моисея. Моисей же им сказал. Они просто послушали и сделали. И опять же, кто знает, все ли сделали или нет. Но написано, смотрите, то есть до самого выхода из Египта, находясь еще в рабстве и еще не видя поражения египтян. Исход 12 глава, 28 стих написано. «И пошли сыны Израилевы и сделали, как повелел Господь Моисею и Аарону, так и сделали». То есть вот как Господь сказал Моисею, Моисей вышел примерно как я сказал, народ Божий, значит так, косяки, в общем, нужно замазать на этих косяки, да, нужно замазать, то есть косяки жизни замазать. Ну, это, ладно, это отступление. Косяки нужно помазать, да, но где кровь взять? Кровь нельзя прийти, купить на рынке или прийти и попросить кружку у соседа. Нет, ты должен заколоть агнца и помазать. Вот примерно так было. И вы такие сидите и думаете, ага, так и сделаем. А некоторые сидят, думают, ну, я Николаю не очень доверяю, я не буду это ничего делать. Вот такая вот примерно история была в то время. Да, потому что Моисея, дорогие, ну реально не все воспринимали. Не все воспринимали. Но большинство воспринимало. Другими словами, они совершили, смотрите, они совершили то, что позже принесло им победу. А совершали они сейчас. Это было невидимо для них. Стало видимо тогда, когда они сделали. Да? Стало видимо тогда, когда они сделали. То есть они совершили то, что должно было произойти, по словам Моисея, в послушании. Как бы приняв верою то, что должно произойти. И смотрите, они были избавлены от смерти. Были? Когда все вот прошло, да, это утро пришло, все, им нужно выходить. Были избавлены от смерти, и еще, вот смотрите, впоследствии, что это принесло? Они вышли из Египта, и тем самым вышли из рабства, в котором находились около 400 лет. Все это было по словам Моисея. Они согласились и сделали это. Сегодня, смотрите, дорогие, это подобно верующим, подобно нам, тех, кто верит в Иисуса Христа, которые, находясь в трудностях, ты находишься в своих трудностях, ты находишься, возможно, в каких-то испытаниях, какие-то проблемы, возможно, пришли. Может, обстоятельства как-то так вокруг тебя, так, знаете, давит все. Сегодня, как верующий человек, ты можешь исповедовать то, чего не видишь сейчас, но уже делать то, что может вывести тебя из этого рабства, из этого давления. То есть ты можешь исповедовать то, чего не видно, так, как будто оно есть. Они помазывали косяки дверей, они ели этого агнца с верою в то, что ангел-губитель вообще не зайдет. И так и было. Он проходил мимо. Они даже не знали, прошел он, не прошел, прошел он, не прошел. Утро только показало. Не было такого, знаете, раз, вон, ангел-то уже прошел, выходи, будем веселиться. Нет, они просто сидели и ждали, а вдруг войдет, а вдруг войдет. Вы помните, когда кто-нибудь вот заболевает, ну не ангиной там и не простудой, что-нибудь серьезное, какая-нибудь болезнь такая, знаете, бам, вторглась так вот в тебя. И такие мысли приходят, выживу, не выживу. Было какое-нибудь такое? Да, пройдет ангел-губитель или не пройдет. А может останется, задержится. И как это нам в сказке там рассказывают про косу, там, знаете, смерть с косой. Присядет у меня и все. И останется. То есть, и кто знает, проснусь я, не проснусь. Вот такие мысли тоже бывают. Так вот, ты в это время можешь исповедовать то, что Бог тебе сказал. Будешь спасен. Я буду с тобой. И ты можешь исповедовать. Почему? Потому что вера, она видит в невидимое, верит в невидимое. И только потом это становится явным. Это вера.
Какой смысл верить, например, вот в эту кафедру, если я ее вижу? Мне не надо в нее верить, я знаю, что она есть. Но если бы мне сказали, что она появится, мне бы нужно было включить веру. И я бы верил. Поэтому, дорогие, мы, как верующие люди, мы можем исповедовать. Название Пасха латинское. Произошло оно от слова Песах. Песах – это Пасха еврейская, да? Ну, я думаю, некоторые знают, да? И, как говорят современные источники, со временем, конечно, это слово преломилось. То есть было Песах, преломилось. Ну, там даже не Песах, а, по-моему, как-то по-другому чуть-чуть оно звучало на древней там иврите. Ну, вот Песах. Преломилось через арамейский. Вы знаете, да, что Иисус, Он говорил на арамейском. И Он говорил на греческом. Помните, да? Так вот, однажды это слово «Песах», оно начало преломляться через арамейский язык, и потом через греческий. И сегодня мы знаем слово «Пасха». Пасха для нас. То есть Песах это уже как бы как не наше слово, да? Но Пасха. И Пасха значит переход, избавление. Люди перешли из одного состояния в другое. Были рабами, стали свободными. Были ожидающими суда. Миновал суд, потому что была принесена жертва. То есть переход и избавление. И мы можем, дорогие, сегодня можем верою принять свое избавление. Верою принять свое избавление, как приняли свой переход от рабства греха в новую жизнь. Когда мы уверовали с вами, Бог нас сделал, то есть был переход. Ты был детем века сего, но стал дитя света. Ты был в рабстве греха, грешник, но стал святым. И ты, знаете, можно подумать, да нет, где там святой он? Что там святой, я его знаю, какой он там святой? Твое мнение вообще не важно. Важно мнение Бога на тебя. Когда Бог на тебя смотрит, как на святого. То есть для Бога ты был грешник и стал святой. Тебя суд не ожидает. Его ожидает. Тебя уже нет. Ты дитя. Ты стал дитя. Ты перешел в новую жизнь, которую Бог приготовил для тебя. Это важно. Верою принимаю свое избавление. Верою перехожу в новое. Так же, дорогие, как и я принял свободу во Христе от рабства. Аминь. Или кто-то живет до сих пор в рабстве? Господи, Боже, мы говорили сегодня, Бог, Он благословил нас своей победой над грехом. Он благословил, и мы имеем эту победу в Нем. Аллилуйя. Второй момент. То есть первый момент я говорил о том, что да, мы можем верою принимать свое избавление, как принял его народ Израиля. Народ Израиля. Они совершили то, что еще не началось, и поэтому прошли. Аминь. Как будто уже все победили. Второй момент. В начале Пасха называлась Песах, я уже сказал, да? И вот это слово Песах, оно на самом деле значило пройти мимо. И как, знаете, это примерно выглядит вот так вот. Ну, скажем, вот это дом твой, а я, скажем, губитель. И я так, знаете, просто иду и прохожу. Мимо. Не зашел к тебе. Потому что, как мы знаем, да, кровь была на косяках. И Писание говорит, что губитель, он проходил. То есть, видя кровь пасхального агнца, он не заходил туда, где ее видел. И заходил туда, где ее не было. И там происходило поражение. Там, где не было крови. Исход 12 глава, 7 стих. «И пусть возьмут от крови его и помажут на обоих косяках и на перекладине дверей в домах, где будут есть его». То есть это Моисей говорил, да, для народа. И Исход 12, 13 стих. «И будет у вас кровь знамением на домах, где вы находитесь. И увижу кровь, и пройду мимо вас, и не будет между вами язвы губительной, когда буду поражать землю египетскую». 23 стих этой же главы. «И пойдет Господь поражать Египет, и увидит кровь на перекладине и на обоих косяках, и пройдет Господь мимо дверей, и не попустит губителю войти в домы ваши для поражения». Что мы здесь видим?
Мы здесь видим важный момент. Люди имели, которые были избавлены, имели знак в крови, то есть от заколотого агнца на своих косяках. Это был знак. Не кровь спасает, а Бог. Кровь была знаком. Когда она была с послушанием, дорогие, нанесена на косяки дверей. И, естественно, людей не спасала принадлежность к еврейству, к избранному народу. То есть вот это не спасало. Спасало именно то, что они в послушании совершили. Потому что возможно, знаете, возможно, и многие источники об этом тоже говорят, с евреями, то есть спаслись и другие народы, и египтяне. То есть, которые, возможно, жили рядом и думали, почему эти верующие, они что-то вот делают, ну там вот эти вот народ Израиля, что они вот это вот делают, почему они это делают, ну-ка дай-ка мы тоже с ними сделаем. И сделали. Ну, конечно, может быть, они уже знали, что они славят вот этого Бога, и весть об их Боге разошлась уже так сильно. То есть, потому что, прикиньте, 9 казней-то было, а им хоть бы что. А все страдают, а им хоть бы что. И, естественно, ты задумаешься, вообще, они какого Бога верят. Вы знаете, в Египте было много богов. Бог Нила, поэтому Нил восмердел, понимаете? То есть Бог показал, что это ничтожный Бог. Ваш Бог, Египту он говорил буквально, он ничтожный. Бог мух, Бог жаб, это все боги были, представляете, в Египте. И Бог, он буквально унижал каждое божество, говоря, это все идолы. Это все идолы. И вот 9 казней они были, и народ, египтяне там, или кто там с ними тоже жил рядом, они смотрели, боже мой, в кого они верят, что вот у них прям вот просто аллилуйя. Хотя еще и рабы, а у них все нормально. Они радуются. Помните, как Павел говорит, если вы и рабы и спаслись, живите как свободные. То есть ты вроде бы, представь просто, в то время человек, раб, у него, возможно, цепь на шее висит, как пес выглядит, а он свободный, а он радостный и Господа славит. Да многие богачи это, и те, кто там что-то имеют, они с завистью могут смотреть на таких людей, которые радостные и счастливы даже в тяжелых обстоятельствах. И вот смотрите, написано, Исход 12:38. Множество разноплеменных людей вышли с ними. Это говорит о том, что люди смотрели на них и думали, слушай, с ними реально Бог. С ними реально Бог. Я помню, знаете, я работал в одном городе, мы жили одно время как-то с Олей, и я работал в магазине в одном, знаете, и там, ну, люди, они такие же интересные, как и все мы, собственно, тоже. Они такие, знаете, смотрели, ты в церковь ходишь? Я говорю, да. И что, каждое воскресенье? Да. Ну, бедненький. Надо же ходить, поставил свечку, когда приспичило, как бы, что туда вообще ходить-то? Ну, я-то понимаю, это как бы люди все такие вокруг. Но знаете, мне-то что как бы все эти, да? Как зайцу стоп-сигнал, как у меня мама говорила. Все эти вот умозаключения. Но я, знаете, однажды прихожу на работу, и одна женщина, которая она так вот постоянно подкалывала, она приходит, и я вижу, что она горем разбитая. И у нее проблема с детьми. Серьезная там какая-то проблема. Она еще, кстати, не из того города, и вообще не россиянка была, то есть и там, короче, там все сложно. И вот она говорит, как думаешь, как поступить? Ну, я говорю, я не специалист, я не знаю, там, ну вот, ну можно вот так, вот Слово Божие вот так, говорит, тут такие выходы есть. Я говорю, да давай помолимся. Каждый случай индивидуален. Я не могу прийти, знаете, ко мне приходят люди иногда, там, я не знаю, там, однажды пришли посоветовать усыновить детей. Как? А я никогда не усыновлял детей. И я могу сказать, что Бог думает об этом, но сам я не знаю, как это все делается, все эти механизмы. Там. Может бизнесмен прийти попросить совета в бизнесе, но я не бизнесмен, я могу только принципы Божьи какие-то рассказать. И вот она мне говорит, как поступить? Я говорю, я не знаю, но знаешь что, настолько все индивидуально, давай помолимся. И мы помолились. И она вышла из того Египта, в котором была. Ну, по крайней мере, в той ситуации.
Понимаете, почему? Потому что Бог, Он хочет вывести, Он хочет показать, что вот все твои пути, которыми ты туда зашел, это были все твои пути, мои пути другие. И если ты обратишься ко мне, Бог говорит, я выведу тебя своими путями. И Бог так нас выводит. Я до сих пор вижу женщину, которая боялась рожать, тоже работали мы здесь в Биробиджане. Она приходила, меня попросила помолиться, но чтобы никто не видел из тех друзей, которые также продолжали похихикивать надо мной, она втихаря подошла, там, я помню, на складе работал, помолись, пожалуйста. В общем, у нее живот такой, там, 8-й месяц. Врачи говорят, все плохо. И, короче, я просто жду со страхом, то есть того, что произойдет. Врачи могут, некоторые, у них просто дар как-то опустить веру людей. Поэтому она подошла, и я говорю, давай помолимся. Мы помолились. Я сейчас ее до сих пор вижу, мы общаемся. У нее 3 детей. Она счастлива, она меня видит, я знаю, у нее ассоциация одна со мной. Это тот первый ребенок. Понимаете? То есть, и вот эти люди, они тоже могли выйти, только посмотря на то, что Израиль делает из послушания Богу. Сказал Моисей, мы будем делать. Поэтому Пасха, дорогие, Пасха для нас – это защита от Бога, Он проходит мимо, губитель, да, только благодаря тому, что кровь Иисуса, она была пролита ради нашего искупления. Она была пролита, мы эту жертву приняли, мы ее с верою, да, и поэтому Бог, зная, что кровь Иисуса на наших сердцах, образно, по вере, она есть на наших сердцах. Мы сегодня не просто послушно выполняем какие-то традиции и ритуалы. Не просто, в смысле, надо прийти поклониться, давай придем. Надо прийти на субботник, давай придем. Надо принять причастие, давай причастие. Нет, мы это делаем, потому что наше сердце влечет. Нас влечет быть частью. Поэтому, естественно, мы верим в Него. И эта вера, она позволяет образно этой крови Иисуса Христа, которая принята нами, быть на наших сердцах, на косяках наших сердец. И, естественно, мы отождествляемся через веру с Иисусом Христом. Поэтому мы и причастие принимаем, помните? Тело и кровь Иисуса Христа. Мы часть. Почему? Он наш Господь. Мы Ему посвятили свою жизнь. Он стал частью нашей. Поэтому мы не празднуем Песах. Мы празднуем Пасху. Песах – это еврейская Пасха, связанная с избавлением народа. Мы говорили от рабства египетского. И это Ветхий Завет, который является прообразом для нас. Поэтому мы не выполняем еврейских традиций. Мы не ищем дома квасного в чистый четверг, то есть выгребаем там квасной хлеб, крошки всякие, там еще что-то. Мы этим не занимаемся. Мы не закалываем жертвенных агнцев. Мы не совершаем пасхальный седр. Хотя бы с последним я бы, может быть, хотел бы, чтобы была традиция вообще ужина пасхального в семьях, потому что это очень важно знать традиции и историю Пасхи детям. Поэтому, мы этого не делаем, да, вот этих традиций. Но хорошо знать историю. Христианская же Пасха, дорогие, это Новый Завет. И христианская Пасха – это не хлеб, это не яйца, это не верба. Христианская Пасха – это всегда воскресший Христос. Всегда. Если у нас есть на столе Пасха, мы не думаем, что вот она Пасха, давайте ее спразднуем, съедим. Нет, Пасха – это Христос. А это символ, это хлеб. Понимаете, если есть верба, верба – это не Пасха. Верба – это образ того, что Бог дает жизнь всему живому. И если после всего того, что мы видим зимой, было все мертво, то верба начинает первая говорить о жизни, которая приходит в растение. Да? Первая же верба в основном начинает цвести. Поэтому это для нас тоже образ, что Христос приходит и дает жизнь. Он воскрешает из мертвых, потому что сам был воскрешен. В это и есть христианская Пасха. И 1 Коринфянам 5 глава 7 стих написано: «Итак, очистите старую закваску, чтобы вам быть новым тестом, так как вы бесквасны, ибо Пасха наша, Христос заклан за нас». Аминь. Павел говорит уже не в том смысле о квасном, что нужно искать квасное или бесквасное нужно есть. Он уже не об этом говорит, как понимают это евреи. Он говорит, что не нужно очищать дом. Он уже говорит, что нужно думать о том, чтобы душа была чиста.
Вот о чем говорит Павел. И вот это более духовно для нас, чтобы душа была чиста. Потому что смотрите, когда человек зацикливается на уборке в доме, а душа остается поврежденной, он обязательно притащит грех в свой дом. Обязательно это будет, потому что душа нечистая. Но когда человек чист перед Богом, когда он отдает Богу, он свободен от греха, он не тащит в дом грязь, так скажем, намеренно. Мы все говорим, так не ходи по дому обутым. Почему? Мы не хотим, чтобы грязь была в доме. Разувайтесь, то есть вот поэтому над нами там некоторые, улыбаясь, так европейцы, там американцы, у которых там настолько все чисто, что они в кроссовках даже спят. Они говорят, ну вот у русских надо разуваться. И даже в Америке, когда русские живут. Ну это так принято. Так принято. Поэтому, дорогие, верующий не будет делать того, что не прославляет Господа. Он будет делать то, что его прославляет. Аминь. И смотрите слова, ибо Пасха наша, Павел вкладывает еврейский смысл в это. Не наш, не избавление, не переход. Он говорит о том, что Пасха наша, он вкладывает еврейский смысл о том, что губитель проходит мимо. Почему? Потому что Иисус нас защищает. Поэтому, дорогие, благодаря пролитой крови Христа и нашей вере в Его смерть, которая тоже произошла ради нашего спасения, мы имеем защиту от разных бед, от разных проблем, потому что все это проходит мимо. Итак, первое, я сказал, мы исповедуем еще до того, как что-то случится, мы уже исповедуем победу. И мы проходим. С победой выходим. Второй момент, что Господь, наша защита, когда мы принимаем Его жертву, и кровь Его, она на нас. Это знамение для губителя, он видит и проходит мимо. Поэтому не то, чтобы с нами не случается каких-то проблем. Случаются, но мы их проходим. Мы включаем тогда, если все-таки они пришли в нашу жизнь, мы включаем первый вариант, мы начинаем исповедовать победу. Аминь. Итак, и третий момент. Пасха – это победа. Это всегда победа Иисуса над смертью. Для чего? Для вечности. Он победил смерть, значит, тления над ним уже нет. Все, он перешел. Мы сегодня, дорогие, мы сегодня люди, мы обязательно умрем, да, возможно, что-то случится, но мы переход совершаем в вечность. Мы живем с Ним. Поэтому Он и говорит, что я сейчас ухожу, а для вас я приготавливаю там обители, вы будете там жить со мною. Да, вас здесь похоронят. Да, вас здесь будут плакать, возможно, там туда-сюда, но они дальше потом люди будут жить, они про вас будут вспоминать где-то раз, там, 2, 3, 5 в год. Ну, по первому времени, конечно, чаще, потом будут реже все вспоминать. Ну, это жизнь такая. У меня умерла мама однажды. И первые несколько лет я очень сильно думал об этом. Потом меньше, потом меньше, потом меньше. Сейчас я вообще редко вспоминаю об этом. Потому что прошло уже больше 20 лет. Понимаете, то есть это время. Время, оно лечит, у тебя появляется что-то, какие-то интересы другие, то есть люди переезжают в другие города, что-то ищут, и все меняется. И это в памяти всплывает, но уже реже. К сожалению, это так. Но мы для Господа всегда будем в Его сердце. Потому что Он победил смерть, мы переходим и живем теперь с Ним вечно. 1 Коринфянам 15 глава 20 стих. «Но Христос воскрес из мертвых, первенец из умерших». Почему написано первенец? Он воскрес из мертвых, но первенец. Потому что, дорогие, мы за Ним идем. Он первый. Если бы Он был единственный, не было бы слова первенец. Написано бы, Он воскрес из мертвых, а остальным, извините, пролетаете. Нет, первенец. Все остальные за Ним. Мы все будем с Ним. Он первенец. И поэтому человек, рожденный свыше и живущий евангельской жизнью, который уверовал, веру и принял Христа, будет жить вечно. Будет. Аминь. Поэтому, дорогие, для нас возможность от Бога, то есть сегодня, верующих в Иисуса Христа, иметь жизнь вечную. Иоанна 5:24 написано: «Истинно, истинно говорю вам, слушающий Слово Мое и верующий в пославшего Меня, имеет жизнь вечную». Имеет. И на суд не приходит
но перешел от смерти в жизнь. Того последнего суда, страшного, мы на него не приходим. Потому что мы уже сегодня по вере входим в жизнь, которую даровал нам Христос. Новую жизнь. Его жизнь. Итак, дорогие, да, Бог придумал Пасху. И для чего? Чтобы показать свою любовь. Показать нам свою любовь. У Него есть план вывести тебя из твоего Египта, из твоих трудностей. У Него есть план. И за этим планом, дорогие, стоит Иисус. Иоанна 3 глава 16 стих. «Ибо так возлюбил Бог мир этот, что отдал Сына Своего». Вы только представьте, отдать Сына Своего не ради богатства там, или еще чего-то, ради нас. Ради нас с вами. Мы порой думаем, да что мы там, да кто мы, да мы Богу не нужны. Каждый нужен. Потому что цена Иисус. Отдал Сына Своего, единородного, дабы всякий верующий в Него не погиб, не умер, но имел жизнь вечную. Итак, Бог возлюбил мир, дорогие, настолько, что сам отдал Своего Сына в жертву за наши грехи. И наш праздник, он теперь не связан с Египтом, с Каиром, с пирамидами. Наш праздник, дорогие, он связан с освобождением от духовного рабства. Это первое, что делает Господь в нашей жизни. Мы освобождаемся от рабства, в котором жили, и имеем жизнь в нем. Если человек до сих пор раб греха, ему нужно уверовать в силу Божьего воскресения. Ему нужно уверовать в жертву, которая была принесена ради его искупления, и в свободу, дарованную ему во Христе Иисусе. Аллилуйя! Рабства больше нет. Мы победили его. Аминь. Благодаря Христу. И поэтому у нас теперь есть новое свидетельство. Новая жизнь. И книга Откровений, последний стих, и мы помолимся. Книга Откровений, 12 глава, 11 стих. Написано: они победили его, кого? Лукавого, да? Кровью агнца и словом свидетельства своего. Мы приняли однажды Иисуса Христа. Его кровь, она на наших сердцах. И у нас появилось новое свидетельство. Не той жизни, за которой мне было стыдно. Не той жизни, за которой мне было многие вещи были неприятны, а за новую жизнь. Свидетельство новой жизни во Христе Иисусе. Помолимся. Давайте встанем. Дорогой Господь, мы благодарим Тебя за, Господи, Пасху Твою. За воскресение, Господь, во имя Иисуса Христа. Мы благодарим Тебя. Мы благодарим за новую жизнь. Мы благодарим за то, Господи, что Твое воскресение, Господь, как первенца из мертвых, Господь, для нас является, Господи, свидетельством, что мы будем воскрешены с Тобою однажды, Господь. Мы будем воскрешены. Аллилуйя, Господь. Поэтому мы сегодня, Господь, исповедуем воскресение во имя Иисуса, Боже, Твое воскресение и Твою победу, как свои, Господи, Божий Отец, победы. Во имя Иисуса Христа. Сегодня, Господи, по вере, невидимо в то, Господи, что произойдет однажды, мы сегодня уже живем в этом, Господь. Исповедуем в это. Поэтому мы причащаемся к Тебе. Мы прославляем Твое святое имя в такие праздники, Господь. Потому что мы верим, Боже, в то, что однажды мы будем с Тобою. В тех обителях, которые Ты приготовил, Боже, для церкви Своей, Господь. Во имя Иисуса воздаем Тебе всю славу и всю честь, Господь наш и Бог. Аминь.